Здравствуйте еще раз. Видео номер 2. Замена. В общем, застучал мотор. 6000 километров прошел он. Застучал мотор. Вот здесь вот съеденная шестерня. Вот она. Ну, я думаю, она не в одном месте съеденная. Тут нужно посмотреть еще. То есть, как бы буду менять. Здесь снимается вот это колечко. Там на шпонке оно снимается, вот это вот все сюда. И, соответственно, поменяю шестеренки. Так что 6000 километров прошел он. Но один дядечка тут говорил, я поставлю металлические, но это не годится. Не бывает такого. Оно съест вот там тогда шестерня, съест вот здесь, то есть и погубишь мотор. Так шестерные эти копейки стоят, поменяю, и все, чепуха. А так, скорее всего, это произошло от того, что перегружал велосипед. То есть я вешу где-то под 100, 95. И плюс двое деток я садил, дочерей. Там это в общей сложности где-то килограмм 140. Но тут вопрос даже не в том, что я перегружал, а как ездить. То есть нельзя допускать остановки этого двигателя. То есть если в гору едешь, разгоняйся так, чтобы он затянул на гору. Если он останавливается у тебя посреди горы от того, что он не тянет, того, что перегруженный, тогда, извини, дорогой, вставай, иди пешочком. То есть у меня было несколько раз остановок, как бы, и я заметил, но это со временем оно пошло. Со временем он стал терять мощность, стал тарахтеть нам, как бы, а так как бы шестерня это все ерунда. Разберу, то есть сниму вот это вот сейчас колечко, вот это сниму, потом выпрессую эти самые, то есть куплю шестерни эти и поменяю, то есть и все будет хорошо. Всем удачи, мира и добра, будьте здоровы.